Добрый дзень, гэта канал Свабода Прэміум. Тут Ганна Соус і мой суразмоўца, лідар народнага антыкрызіснага кіравання, былы міністр культуры, былы амбасадар Павел Латушка. І мы пагаворым пра план беларускага вызвалення як частку нядаўна абвешчанай стратэгіі перамогі для беларусаў. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый дзень, Ганна. Першы мы перайдзем да абмеркавання пляну. У гэты момант, калі мы з вами размаўляем, ідзе так званы всебеларускі народны сход. Я хотела вас запытацца, ці калі-небудзь на такіх сходах вы присутничали? Да, действительно, мне приходилось участвовать в Всебелорусском народном собрании, когда я был министром, членом правительства. Так что в подобных мероприятиях мне приходилось. А что адчувае чыноўнік, калі ці ў прэзідыуме сидзіць, ці там у зале? Памятаеце свае адчуванні, свои пачуцці? Да, безусловно, я помню эти ощущения. Конечно, это ощущение такого общего собрания эпохи Советского Союза. Я, конечно, не застал это как участник, но видел это по телевидению, конечно, в свое детство, в свое юношество. Поэтому абсолютная параллель, которую можно провести, это всегда был театр одного актера, выступление великого вождя народа, и который использовал эту трибуну для того, чтобы провозглашать свои лозунги, провозглашать приоритеты в своих действиях. Как правило, эти лозунги провозглашались, а в последующем в жизни они не реализовывались. И сегодня мы будем наблюдать с вами аналогичную картину. Во-первых, те материалы, которые предоставляются делегатам съезда, то, что у нас имеется в распоряжении, во-первых, там очень много неверной информации, неправдивой информации об социально-экономическом развитии нашей страны, о так называемом социологическом опросе, который был проведен в Беларуси. Это все фарс, это все опять ложь. И также те задачи, которые ставит перед собой Лукашенко, потому что прежде всего сконцентрировано внимание к нему, именно к этой персоне, они также не будут реализованы на ближайшую пятилетку, потому что для этого нет ни интеллектуального ресурса у собравшихся людей в этом зале, ни организационного ресурса, ни финансового, ни экономического ресурса. Необходимо осуществлять очень системные реформы в государстве, связанные с государственным устройством, управлением в стране и касательно экономических реформ. Только это может быть основанием и условием для дальнейшего развития страны. А як вы мяркуеце тых, хто цяпер у гэтай зале знаходзяцца? Якая частка з іх успрымае гэтыя сходы, гэтыя выступы вот таким чынам, як вы цяпер ахарактарызавалі? Я думаю, что большинство людей именно так это и воспринимает. Мы говорили неоднократно о том, почему чиновники готовы дальше подчиняться Лукашенко. Причина только одна – это страх. Это тот ужас страха, который присутствует у них, у большинства этих людей. И связан он с примерами из современной Беларуси. Мы знаем об исчезнувших политиках на уровне министров, фактически убитых за свои политические взгляды. Мы знаем, каким репрессиям подвергались все те высокопоставленные чиновники, начиная с Чигиря, Санникова и других, которые переходили на сторону народа. И вот этот страх санкций со стороны режима, он настолько велик, и он настолько влияет на ума и сковывает действия чиновников, поэтому и продолжается вот вся эта картина, которая похожа скорее на северокорейское какое-то мероприятие, аплодисменты. Может быть, мы завтра еще услышим возгласы «Да здравствует Александр Григорьевич, слава великому вождю». Только, наверное, это осталось нам услышать. Кіраўнік міністэрства замежных справаў, ведомства, дзе калісьці вы працавалі, Владимир Макей, вот я самую свежую навіну зараз прачытваю, прапанаваў адмовіцца ад нейтралітэту ў Канстытуцыі Беларусі і замацаваць прыярытэт Расіі ў замежнай палітыцы. Як вы такую заяву, як вы такую инициативу расцениваете? Вы помните тот иллюзорный имидж, который пытался построить вокруг себя Макей, как явный сторонник независимости Беларуси, даже в определенной части белорусизации нашего общества, уважения собственной истории. Все это было пыль в глаза, и он сегодня развеян абсолютно самим и Макеем. То есть он фактически, говоря о том, что будет только один вектор во внешней политике, ставит под вопрос перспективы независимости и суверенитета Беларуси. Он отказывается от той
позиции, которую он проповедовал европейским и американским партнерам. И она, кстати, всегда носила антироссийский характер, говоря об угрозах Российской Федерации. Я неоднократно присутствовал на этих переговорах, и именно риторика из уст Макея, так же, как из уст Лукашенко и высоких представителей Министерства иностранных дел, всегда имела антироссийский аспект. Угроза России, помогите нам, спасите нас, потому что в противном случае Беларусь потеряет свою независимость. Ну так вопрос возникает к самому Макею. Где же он говорил правду, а где он говорил ложь? Фактически сегодня мы видим, что он предлагает определить один вектор. Он меняет акценты во внешнеэкономической политике нашей страны. Это вопросы безопасности, в том числе и нашего суверенитета и независимости. Говоря о том, что экспорт должен состоять из трех частей: 50, 25, 25. 50 – это Россия, 25 – Европейский Союз, а 25 – это третьи страны мира. Раньше он проповедовал тезис 33, 33, 33, как бы на одну треть, разделяя на каждое из этих направлений. То есть все подобные заявления отказа от нейтралитета, определения одного вектора в политике, изменения внешнеэкономических приоритетов как раз-таки противоречит всему тому, что заявлял и что реально делал Маккей. Почему он это делает? Ответ очень прост. Он просто хочет сохранить за собой власть. Знаете, один вектор у палітыцы, один палітык у краіне. Ну, я так разумею, што план беларускага вызвалення створаны і рэалізуецца дзеля таго, каб гэтага не было. Давайте мы да яго пяройдзем. Ён распрацаваны народным антыкрызісным кіраваннем. Патлумачце, калі ласка, для нашай аўдыторыі самыя ключавыя, самыя асноўныя пункты гэтага плану. Ну, прежде всего, конечно, мы, возвращаясь вот к Всебелорусскому народному собранию, концентрация такого количества лжи и неправды, которые мы услышали за эти несколько часов, это просто ошеломляюще. Как можно опровергать реальность, как можно лгать, как можно не указывать на конкретные факты преступлений, совершенных властью в отношении собственного народа, и при этом еще обвинять в этом представителей демократической оппозиции. То есть давайте разберемся от главного, от начала, почему произошло. Фальсификация выборов ради одного человека, ради сохранения его власти. И за этим пошла череда всех остальных действий. Ну и я ж неоднократно говорил, в том числе и обращаясь заочно к господину Макею, никто не призывает к санкциям. Санкции не самоцель, а это один из элементов того плана, о котором мы будем с вами говорить, элемент экономического давления. Санкции – это фактор оказания влияния на действующую власть для того, чтобы она прекратила санкции в отношении собственного народа. Когда эта власть наконец-то поймет, что нужно возбудить уголовные дела, нужно восстановить законность и право в стране. Ну вот вообще, мне так очень интересно, Маккей постоянно говорит о каких-то потенциальных угрозах его семье, а он знает этих фактов, что все те, которые задержаны, были на акциях протеста, которые высказывают свое мнение, сколько людей увольняют даже за то, что их дети участвовали в этих акциях. Он знает об этих фактах. Мы никогда не говорили о каких-то возможных антизаконных, антигуманных действиях в отношении даже лиц, виновных в совершении преступлений. Мы говорим, тем более о членах семьи. Мы всегда говорим о том, что должен прежде всего во главу угла быть поставлен закон. Никогда это не будет касаться какого-то бы ни было массовых репрессий в отношении чиновников или силовиков. Это все индивидуальные дела, которые будут рассматриваться в уголовном процессе или в административном или дисциплинарном процессе. Так что здесь вот просто, вы знаете, вот в чем как бы проблема сегодня заключается. Именно Лукашенко и его режим хотят посеять раздор в обществе. Они делают это всеми возможными способами, проводя эту риторику пропагандистскую, проводя это через средства массовой информации, обрабатывая население, разделив общество, таким образом они получают как бы для себя моральное право подавлять это общество. Понимаете, в чем философия? Мы же как раз говорим не о разделе общества, мы говорим о праве людей самим решать свою судьбу, определять, кто будет руководить этой страной. Лукашенко же опять бросается цифрами. Кто за него 80 голосовало, то он сегодня называет 76, 169. Тут разобраться уже
принципе, невозможно. Ну, возвращаясь к плану, да. Павел Павлович, я хотела вас что попросить, напевно, наслухалися ви зараз на русской мове выступоўцаў на так званым всебеларускім народным сходе и перейшли на российскую мову. Давайте на белорусскую перейдем, я ведаю, что вы цудоўна говорите. Я бы хотел, каб нас подчуло и поглядело больше людей. Больше, чем ну, ваш выбор, калі ласка, да, можем и по-русски. Только не поваги до белорусской мовы, а менавіта того, калі будут люди глядеть, каб глядели у России, и это каб ширэйшая была аудитория, разумеете? Добре. Ну, так, и зараз. Так, давайте перейдем и вы расскажете, патлумачце основные ключевые пункты плану белорусского вызволения. Да, для нас очень важным сегодня является то, что мы объединены. Все политические силы, которые, к сожалению, вынужденно оказались за границами Беларусями, за пределами Беларуси, это не было нашей волей и нашим желанием, это репрессии, которые стали результатом нашего нахождения за рубежом, объединены для того, чтобы реализовать стратегию, конкретный план действий «Весна-2021» белорусского освобождения. И эта договоренность была достигнута в Тракае несколько недель тому назад на встрече со Светланой Тихановской, штабом Светланы Тихановской, Валерием Цепкало и Народным антикризисным управлением. И в этот план действий мы предполагаем, ну, можем с вами, так скажем, представить белую страницу, которую мы разделяем на две части. Первая половина этой страницы заполняется следующим образом. Нам необходимо масштабировать давление на нелегитимную власть, на тот режим, который военными, силовыми методами узурпировал власть в Беларуси. И это можно осуществить. Первое. Экономическим давлением. И здесь используются как прямые инструменты экономического давления, так и косвенные инструменты экономического давления. Ну, например, в качестве косвенного я могу назвать, мы ведем достаточно активный диалог с рейтинговыми агентствами, с Международным валютным фондом, с крупнейшими банками мировыми, такими как Райфайзенбанк, Ситибанк, Société Générale, которые осуществили в прошлом году выпуск евробондов, еврооблигаций. Мы говорим о том, что в качестве косвенных санкций необходимо вводить санкции в отношении тех государственных банков, в которых на сегодняшний день находятся счета ОМОНа, Департамента по исполнению наказаний, КГБ, тех структур, которые осуществляли и осуществляют репрессии в отношении мирных белорусских граждан. Следующий элемент давления – это персональные санкции. И здесь, конечно, в руках инициатива и шаги – это у наших партнеров Европейского Союза и других стран, которые уже более 40 присоединились к санкционной политике в отношении нелегитимной власти в Беларуси. Мы понимаем, что без персональных санкций, например, в отношении судей, которые просто безудержно, просто в каком-то, я не знаю, в ошеломляющем темпе выносят приговоры с огромными сроками пребывания в тюрьме для мирных протестующих в отношении граждан Беларуси, вот эти персональные санкции должны в первую очередь коснуться именно судей. Они, конечно, должны касаться и других лиц, ответственных в репрессиях, но это один из приоритетов. Следующим элементом давления и наших действий должно стать антипропаганда, потому что то, что мы видим сегодня на так называемом всебелорусском антинародном собрании, это как раз-таки пропагандистская риторика, которая лживая, и фактически любой из тезисов, который был сегодня озвучен Лукашенко, и так же, как и Макеем, можно опровергнуть элементарно. То есть там просто приводятся исторические ошибки, фактологические ошибки, несоответствующие действительности информация, и мы будем расширять эту антипропагандистскую деятельность. Мы должны доносить как можно больше до людей правдивую информацию. Здесь я признателен всем средствам массовой информации, вот Имлику и Радио Свобода, за то, что вы помогаете нам доносить эту информацию. Следующий элемент давления – это вопросы перехода чиновников на сторону народа. Это тот проект, который мы осуществляем уже. И вот я скажу, за первые 4 дня, когда мы стартовали с этим проектом, нам поступило около 600 обращений со стороны госчиновников. Господар Остапенко был у нас эфир и подробно рассказывал про эту частку працы. Следующий элемент – это активные действия силовиков на стороне народа. Это, наверное, один из сложнейших элементов, но очень важных для достижения наших целей. Это то направление, о котором мы не можем говорить публично, но которое необходимо абсолютно для того, чтобы усилить давление на режим. Ну и, конечно, внешнеполитическое давление в целом.
то, что режим нелегитимен, и он не имеет права представлять народ, не имеет права выступать от имени Беларуси, не имеет права заключать, например, кредитное соглашение. Я направил сегодня письмо главе Центробанка России Набиуллиной на предмет того, информационное письмо на предмет того, что как раз-таки сегодня в Беларуси нелегитимная власть, и заключение каких-либо кредитных соглашений приводит к потенциальным рискам в последующем о том, насколько было законны эти сделки, эти кредитные соглашения. Это одно из важнейших направлений – давление на режим. Следующее – это мобилизация общества. Мобилизация общества предполагает, конечно, уличные акции протеста. Мы видим, конечно, то, что власть очень жестоко поступает сейчас со всеми теми, кто высказывает свою точку зрения на улице. Мы, конечно, должны быть креативными, мы должны быть мобильными, мы должны быть умными. Мы такими являемся, и мы это умеем, и мы это знаем, как делать. Но имеем ли мы право бояться? Да, конечно, у нас есть право бояться. Но имеем ли мы право отказаться от этой важного направления наших действий? Нет, не имеем права. Так же, как мы не имеем права забыть о 250 политических заключенных, сидящих в тюрьмах, о журналистах, которые сейчас проходят по уголовным делам, а тысячи... Спадар Павел, могу я вам на ўздагон пытанне якраз пра вулічныя акцыі задаць? Я недавно глядзела одно з вашых інтэрв'ю, у якім вы сярод іншага гаварылі пра адсутнасць лідараў вулічнага пратэсту падчас жнівеньскіх акцый, што вы самі выйшлі, адчувалі, што направа, а не налева трэба ісці, так? І не было адказнага, вы самі не ведалі, ці вам ісці, ці каму. Як бы было шмат людзей, былі сотні тысяч людзей на вуліцах Менску. Зараз многія гавораць, што тады быў момант, калі можна было нешта змяніць, але сапраўды не было людзей на чале калёны у той частцы калёны, куды можна было пайсці. Цяпер, як вы слушна гаворыце, неверагодны маштаб рэпрэсій у Беларусі, так? І все людзі, якія могуць быць патэнцыйнымі лідарамі гэтай вулічнай актыўнасці, яны ўжо ў турме ці могуць быць у турме. Пры вяртанні масавага вулічнага пратэсту як могуць з'явіцца ў ім лідары? Цяпер мы бачым, ёсць вялікая самаарганізацыя дваравых супольнасцей, такія гарызантальныя сувязі, але якім чынам могуць з'явіцца лідары вулічнага пратэсту, якія, як вы тады ў інтэрв'ю сказалі, павядуць менавіта тым крокам, у тым кірунку, і куды трэба? История не терпит сослагательных наклонений. Мы можем сколько угодно возвращаться с вами мыслями, воспоминаниями в август 2020 года, но это еще один ответ режиму на его риторику о том, что огромные финансовые ресурсы, организационный ресурс, структурные действия со стороны западных государств были направлены для того, чтобы осуществить цветную революцию в Беларуси. Простите, я вышел перед Купаловским театром 14 августа и не готовился никаким уличным протестам, уличной активности, и не готовился стать лидером протестной активности в Беларуси. И я увидел это реально, и я был этому свидетелем, когда вступил в Координационный совет, что действительно не было тех людей, которые бы могли стать во главе колонны и повести колонну в том или ином направлении. Это еще раз подтверждает, что никакой спланированной акции не было. Это была эмоциональная, массовая, обоснованная абсолютно реакция людей на то фальсификации, репрессии, насилие, которое осуществляла власть. Так что, простите, уважаемые демагоги, сидящие на так называемом Всебелорусском народном собрании, вы опять говорите неправду, вы лжете. И это необходимо признать. Если бы была такая структура, если бы была такая система и сила, неужели не оказался во главе бы колонны тот человек, который бы повел бы людей и призвал бы к каким-то определенным действиям? Что касательно сегодняшней ситуации, да, мы понимаем, что есть децентрализация, есть локальная активность. Поэтому для нас очень важно максимально объединить этот ресурс и потенциал. Тех людей, которые наиболее активны, которые готовы выходить и выходят каждый день. Мы с вами это видим ежедневно по телеграм-каналам, по независимым средствам массовой информации. И это работа, которая, я думаю, одна из важнейших, которая стоит сейчас перед штабом и антикризисным управлением, как объединить этот ресурс и подготовить его к той самой важной акции, которая должна состояться, к тому самому массовому выходу, который, как мы надеемся, как мы рассчитываем, в который мы верим, произойдет в соответствующий момент. Так что это задача, сложная задача, но мы также будем заниматься.
Ну, в пляне ідзе размова пра вяртанне дэмакратычных сілаў у краіну, пры якіх умовах, і як вы глядзіце цяпер на небяспеку такой шырокай хвалі эміграцыі, яна ўжо распачалася, і ці вяртанне яркіх постацяў у вас, напрыклад, ну, вот нават пры пэўных рызыках магло б гэты працэс перапыніць? Вы знаете, я, может быть, продолжу для того, чтобы понять логику построения. Мы говорили давление на режим, мы говорим о второй элемент важнейшей мобилизации общества. И здесь протестная активность. И в этом мобилизации общества одним из элементов является тот проект, который, мне кажется, особо приобрел даже сегодня свою актуальность еще более. Это проведение цифрового референдума. Есть очень много белорусов, которые абсолютно не согласны дальше жить в стране, в которой узурпировал власть Лукашенко и его режим. И они хотят высказать свое мнение, но не готовы выйти на улицу. Вот именно для этой части общества, как и для активной части общества, протестующей, мы предлагаем цифровой референдум. Это единая позиция со штабом, и мы предлагаем провести его с целью того, чтобы получить очень четкое, понятное, ясное мнение белорусского общества по ряду самых актуальных вопросов, которые беспокоят, в том числе и тех вопросах, которые заводит Лукашенко. Так что Лукашенко идет за нашим сейчас следом. Мы предложили эту повестку дня, мы предлагаем референдум, и мы определим на этом референдуме те вопросы, на которые будет отвечать, на которые создадим возможность ответить белорусам, и они определят, куда будет двигаться Беларусь, а не Лукашенко и те люди, которые сидят сегодня на этом так называемом Всебелорусском народном собрании. Фактически мы, получив эти результаты, будем иметь абсолютное право со стороны общества сказать узурпатору: вот мнение людей, вот мнение народа. Вы должны, простите, это он употребляет местоимение «ты», вы должны выполнить эти требования. Если нет, ну тогда у нас появляется возможность массовых активных действий. И здесь в качестве дополнительного действия, вот еще которое я упустил, это возможность проведения реального референдума. И то, что Лукашенко заявляет о создании Конституционной комиссии и потенциальном предложении рассмотреть Конституцию как следующий этап реформы государственного устройства Беларуси, мы как раз таки и предложим то, что хочет видеть народ. Хочет ли он президентскую республику, как опять заявляет Лукашенко, или он хочет парламентско-президентскую, а может быть просто парламентскую республику. То есть мы будем диктовать условия Лукашенко, на каких условиях будет проходить этот референдум. Давайте на этом сконцентрируемся, давайте почувствуем, что мы сильны. И здесь наше право высказать свой голос и заявить о нем, и требовать его выполнения. Конечно, Лукашенко, скорее всего, откажет нам в регистрации этих вопросов. Здесь нет иллюзий. Мы ведем борьбу с режимом, который не гнушается убивать людей, издеваться над людьми, пытать людьми. Его не интересует нынешняя Конституция. О какой реформе говорить? Он нарушает ее каждый день. Мы здесь не имеем иллюзий. Вот тогда у нас появляется через масштабирование давления, через формирование общественного мнения, что же люди все-таки ставят в качестве приоритета, максимально, так скажем, максимальная ситуация роста температуры в настроениях общества. И в этот момент, конечно, встанет краеугольный вопрос возвращения лидеров. И если к этому будет готово общество, мы будем все готовы. Вот в этот момент в качестве дополнительного импульса может стать возвращение лидеров в Беларусь. Потому что лидеры необходимы, абсолютно необходимы. Но мы посмотрим, конечно, за развитием событий, как это будет развиваться. Это наш план действий. Конечно же, мы понимаем, что здесь могут быть дополнительные элементы, которые мы сами будем предлагать, которые будет предлагать нам общество. Для нас очень важно знать мнение людей. Поэтому, пожалуйста, все те, кто имеет идеи, предложения, обращайтесь в наш чат-бот, пишите нам соответствующие мейлы и предложения. Власть, конечно, будет пытаться диктовать свою повестку дня. Внешнеполитические факторы могут включаться здесь, включать свою роль, и дополнительные триггеры могут появляться. Судебное рассмотрение в отношении Виктора Бабарыка, в отношении Николая Статкевича и других. Это тоже дополнительные триггеры для протестной активности. Вот это все, скажем, наш план действий. Но он возможен к дополнению, он открыт к дополнению, и возможно его изменение.
А у стратэгіі перамогі абвешчана, што маюць адбыцца перамовы аб новых выбарах у траўні. Ну, палітолагі звычайна пазбягаюць у сваіх прагнозаў тэрміну, калі гэта все закончыцца. Так? Но палітыкі таксама узважваюць свае словы, але не могуць сыходзіць ад адказаў і не могуць не даваць людзям перспектыву і не гаварыць пра пэўныя даты. Ну, я памятаю, калі гаварылася, што да Новага году маюць быць прызначаныя новыя выбары, гэтага не адбылося. Так? Ну, вот у стратэгіі травень такая важная ключавая дата. Як вам падаецца, наколькі гэта рэалістычна і ці гэта паўплывае на давер да дэмакратычных сілаў, якія распрацоўвалі гэтую стратэгію, калі прагнозы не спраўдзяцца? І ці вы б такія прагнозы давалі, якія можете дать? Ну, вы знаете, если мы это предлагаем, значит, мы считаем это реальным. А с другой стороны, мы не ставим ультиматум никому. Мы ставим ультиматум сами себе. Фактически мы ставим себе дедлайн и видение действий именно к этому календарному месяцу, май 2021. Говорить о том, произойдет ли это в мае, да, мы в это верим. Могут ли здесь произойти определенные изменения? Конечно же, могут, потому что, ну, кто же из нас может предвидеть будущее, да? Еще, наверное, не родились такие люди на Земле, хотя есть там экстрасенсы, но, наверное, к ним обращаться не будем за тем, чтобы получить видение будущего Беларуси или белорусского народа. Все в наших силах, все в наших руках. Мы мотивированы, мы имеем алгоритм действий, мы имеем план действий. Мы имеем дополнительные элементы, которые будут включаться шаг за шагом. И если мы не будем ставить себе этих дедлайнов, если мы не будем понимать, что нам нужно, закасав рукава, очень активно работать, ну тогда зачем мы вообще этим всем занимаемся? Может быть, и не стоит заниматься. Ну а можем мы согласиться с тем, что люди будут сидеть в тюрьмах? Мы можем согласиться с тем, что уголовные дела в отношении Тарайковского, Бондаренко не будут возбуждены и в отношении других лиц, которые были убиты в Беларуси? Нет, наш ответ нет. Мы не можем с этим согласиться. Значит, у нас есть выбор? Нет, у нас нет выбора. Мы должны работать системно. Ну, пробачьте, ну, я, что не знаю, на белорусской мове сам ніяк так себе неёмко почув, что я заўсёды... Нічога. Я просто сама не усвядомила спочатку, потом гляжу, що хоч ви, ну, нічого страшного. А ведаеце, калі я быў прэс-сакратаром Міністэрства замежных спраў, мне адразу пачалі пінаць нагамі, чаму ты по-беларуску размаўляеш? Тебе не зразумеюць журналісты, ты не будзеш патрэбны нікому як прэс-сакратар. Я кажу, калі добрая навіна, то перакладуць. І тады мне, дарэчы, Латыпаў падтрымаў вельмі з беларускай мовы. Я памятаю гэтую гутарку ў яго кабінеце. І я ж быў беларускамоўным прэс-сакратаром. Я ведаю, я да вас па каментары звярталася. Калі вы мне задалі гэта пытанне, сам сабе падумаў. Ну вось, раней я казаў не, наадварот, трэба казаць па-беларуску. Но зараз хочацца, каб і чулі там і суседзі таксама, што мы таксама рыхтуемся, каб яны ведалі. Бо яны ж наўрад ці будуць займацца тым, што перакладаць, да? Ну так, это правда. Мы на прэміуме, я часто ў каментарах читаю, бо ёсць людзі з іншых краінаў, так просяць мяне гаварыць па-руску, ну таксама не магу. Ну, калі толькі чалавек з Расіі суразмоўца. Дзякуй вам вялікі. Гэта быў палітык Павел Латушка, які лічыць, што ўсё ў нашых сілах і што людзі павінны адчуць сваю моц, каб перамены адбыліся. Дзякуй вам вялікі. Усяго найлепшага. Да пабачэння. Да пабачэння. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.